В этот момент раздался второй щелчок, затем третий, который давал понять, что ключ дальше не провернется. Послышалось снова хихиканье. Ручка начала опускаться вниз, и как только в дверь начали толкать, я сделал поворот ключом по часовой стрелке, закрыв дверь. После этого я сделал поворот ключа на четверть, чтобы он замочной скважиной был крест-накрест. «Ну а теперь попробуй открыть дверь», – подумал я. После неудачной попытки проникнуть в квартиру снова раздалось рычание. Затем начали раздаваться звуки, как будто бы кто-то пытается вставить ключ в замочную скважину и не может попасть. Существо пыталось открыть верхний замок. Но, конечно, мой ключ внутри, так его еще не вытолкнуть. Я думал, что победа за мной. За дверью шуршание и сопение усиливались. Я услышал скрежет. Это существо начало царапать и толкать в мою дверь, дергая ручку. На лестничной площадке нечто издавало звуки досады. Оно так вздыхало и скулило, будто бы маленький ребенок, у которого мама забрала игрушку. Я по-прежнему смотрел в глазок, и на душе у меня было спокойствие, что я смог оградить себя от этой твари. После недолгой суеты существо успокоилось. На лестничной площадке стало тихо. Потом, где-то примерно через 5 минут, я услышал щелчок от замка входной двери. Сосед по лестничной площадке решил выйти покурить. Снаружи раздались хихиканье и хлопанье в ладоши. Существо радовалось. Как только сосед вышел на лестничную площадку, тень мелькнула по полу в его сторону. Раздался крик. Сосед попятился вбок, как будто бы его ударили в голову. Затем он поднялся в воздух и начал держать себя руками у горла, будто бы его кто-то душит, а он пытается вырваться, кряхтя от нехватки воздуха. Затем он рухнул на пол. Начал дергаться, как будто бы его кто-то силой прижал. Дверь его квартиры распахнулась, и раздался женский крик. Его жена стояла в дверном проеме. Дальше вообще трудно описать. Все произошло очень быстро. Жена сложилась пополам, будто бы ее ударили в живот. Одновременно с этим она буквально влетела в квартиру, потерявшись из виду, как будто в нее попало летящее ядро, неся ее с собой. Затем раздался сильный грохот об мою дверь, и тут же безжизненное тело моего соседа буквально пулей проскользнуло, как будто бы его веревкой привязали к машине и резко нажали по газам. В дверной проем захлопывающейся входной двери его квартиры, которая издала сильный грохот, и на лестничной площадке настала тишина. Я проснулся, сидя спиной к входной двери на коврике. Я резко вскочил, посмотрел в глазок. Ничего. Я посмотрел на часы, что висят в коридоре. Было 10 часов утра. Мне надо было уходить по делам. Выходить на лестничную площадку было страшно.